Привет, друзья! Находимся на нашем объекте. Сзади меня вот такой интересный печной комплекс. И сейчас я вам покажу в общем и целом, что мы здесь строим, что уже успели построить и что нам предстоит. Ну и, конечно, затопим и зажжем. Поехали! Так, друзья, вот такой у нас печной комплекс получился. Идея была заказчика. Хотели они большую лежанку теплую, чтобы она была повыше. Там у нас просторная ниша, топка для нее отдельная и классическая русская печка. Прекрасный вариант для приготовления пищи. Ну, пока здесь не видно ничего, но затопим, а все увидим. Здесь у нас приточный канал печи, клапан герметичный, перекрывающий все это дело. В будущем это планируется все отделывать либо изразцами, ну, скорее всего, изразцами. Так хочет заказчик. Посмотрите, какая у нас просторная лежанка получилась. Здесь можно по-царски, queen size, так сказать, отдыхать. Мы переходим в соседнее помещение. И здесь у нас уже размещается камин. Вот такой у нас будет камин по нашему проекту. Это вот такой, значит, печной комплекс мы запроектировали для нашего заказчика, клиента. Русская печь, лежанка, габариты все указаны, дымовая труба. И с обратной стороны будет вот такой камин. Вот здесь. Также отдельный приток обязательно у него. Что, оставайтесь с нами и ждите продолжения. Ну а мы пойдем потрудимся. До новых встреч!